Привет, Карина. Я тебе сейчас проведу маленькую экскурсию по моей 27 самой комнате. А тут же четыре человека. Я, мои две одногруппницы и одна девочка с четвертого курса. Но комната сама по себе, она маленькая, даже очень маленькая. Некоторые кажут, что для двух человек хорошо жить, но ну, а четырем, ну, не знаю, нам удобно, уютно, весело, не скучно, в общем. Все мои место, моя кровать. Кровати в основному тут всі вони на пружинах, но у мене в одній лежить щит, мені удобно. Також полочки. Це моя полочка. Коли ми сюди заселялися, тут було тільки 2 или 3 полочки, і то одна з них поламалася, і девочки привозили свої. Також, коли ми заселилися, під кінець першого курсу ми переклеїли обої, тепер вони такі. Ну, раньше они были намного стрёмнее. В общем, вися сюда ничего не сякли. И так же, но в том году у нас выселили всех ковры. Ковры разрешаются. Ну, а в том году нам было уже леньки их вешать. Ну, вешаем только картины. Такие в основном халаты, девочки. Но за це на для нас сильно кричать. У нас также есть свой холодильник. Вин великий, получается мы его купляли сами. Когда мы сюда заселились, тут у нас был холодильник общаги, но он сразу после двух недель поломался, и нам пришлось куплять свой. Ну, не все хика, холодильники и если в комнате нет холодильника, так можно отнести в другую комнату и туда положить свои продукты. У каждого из нас также есть свой шкафчик, у нас тут четыре шкафчика. Но один мы заняли под посуду. Для посуды. В общем, я не знаю, кто еще рассказать. Живые на третьем этаже. Всего этажей тут четыре. Первый этаж там сидит комендант. Типа проходная. Второй этаж там живут пацаны и несколько кабинетов учебных. Но также сидит комендант. Третий, четвертый этаж там девушки. У нас есть обязательный график дежурства в комнате. Дежуры каждый день. Там подметать, вытерять пыль. Но кто его делает? Также у нас постоянно была ссора за то, кто купляет хлеб. Ну, получается, я составила такие список, такую табличку, и теперь мы каждый записываем, когда кто что куплял. Также у каждого из нас есть ноутбуки. За них в месяц нужно платить там около 6 или 4 гривен, я не помню. Ну, короче, кто его платит? В общем, главное, чтобы он не попадался на глазах на коменданту, не воспиталкам. Тогда ничего платить не треба. В общем, так студенты Запишите, я экономить деньги себе. Сейчас я тебе покажу наш коридор. Там только одно окно, один свет в конце тоннеля. Он очень длинный, очень узкий. Сейчас я тебе покажу кухню. Кухня три плиты, умывальник, такого кого постоянно очередь, чтобы помыть посуду, два стола. В общем, готовить можно. Духовки тут не работают. У нас каждый день есть дежурный, то есть и студентов, даже на будние дни, когда идет учеба, Лина остается на этаже и дежурит. Утром мою пол, вечером, в обед, подметаю и мою. И также дивиться постоянно за кухней. А вот у нас тут график дежурств. У все месяц нет. Посредине этажа у нас есть холл, там, мы можем дивиться телек, троиты брать, записывать на себя ключ и открывая холл, можем подавить телевизор. Ну, я дуже редко его смотрю. Это наши умывальники. Тут а их не знаю сколько. В общем, с самого утра и вечером приходим, чистим зубы, с Ну, в общем, удобно. Сейчас я тебе покажу туалеты, которые у нас постоянно забывается, на нас дуже кричать за этого. Они у нас, конечно, не евро, ну, норм. Четвертая не работает. Также помни, я тебе рассказывала про э, комнату, там, где есть Wi-Fi. Мы называем ее читалка. Называется она по-нормальному. Комната сама Тут рубается Wi-Fi, и мы можем сидеть с ноутом и делать там типа домашку, а сами задрачивать ВКонтакте. просторно ну, В общем, учить тут вообще невозможно. Давайте я еще покажу один корпус наш из окна. Мы его называем Вагонка. В общем, прикольный корпус. Блин, я даже не знаю, про что про, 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 рассказать я что